Здравствуйте. Меня зовут Сергей, из города Книска, представляю проект для агентов недвижимости YouTube. Такая. Мы, когда все работаем, связаны в бизнесе, всегда возникает вопрос офиса, поиска офиса или же даже в личной жизни э, нам необходимо снять жилье или купить. Вот. Э, Мы обращаемся в 90%, так это будет агент недвижимости, будет предлагать нам варианты. Э, какая происходит ситуация? Э, мы задаем запрос. Агент делает нам подборку, мы встречаемся, осматриваем предложение, которые нам подошли. Осмотрев предложение, нам или подходит, или мы с 10 да, 9 нам не подходит. Соответственно, мы просим, предложите нам еще, так как с первой же встречи мы клиент не готов покупать, выбирать вариант. Ему нужно необходимо некоторое время. на офис, сделаю вам подборку и предложу. Проходит некоторое время, это час, два, три. Клиент в это же время не теряет, звонит второму, третьему агенту, как ищет себе вариант до тех пор, пока он найдет соответствующий вариант. В чем проблема? У агента нет доступа к базе данных агентства, сотрудников и также партнеров. В это время агент потерял фактический клиент. Идет разрыв времени, когда клиент уходит к другому. Наше решение Мишель. Доступ в реальном времени к базе данных агентства, сотрудников, также партнеров. Непосредственно выходя с клиентом, когда варианты не подходят, мы можем предложить в реальном времени все, что есть на рынке, то есть, соответственно, то, что есть в нашей компании, у меня как агента, и партнеров, в которых есть другие компании мы предлагаем агенту выбирать вариант. Если он посмотрел, ему не подойдет то, что я ему предложил, он 99-98% он уже на рынке, то, что он ищет сейчас, в данный момент не найдет, потому что его нет. нет. Потому что... в Рынок оценивается, значит, есть строительные компании, есть агентства, есть строительные компании, есть первичный рынок, вторичный рынок. Значит, приблизительно в СНГ вернее, более 100 тысяч агентств и 250 тысяч компаний э, строительных. Есть э, еще сегмент такой, как э, нет, ложный, э, оценщики имущества, которые, например, в Украине сейчас э, нельзя сделать сделку без оценочной стоимости квартиры или э, есть несколько. Э, в Беларуси Реалбайт, в России База DINER, и в Украине идеальный вариант. Все они работают, предоставляют в отдельной части сервис систему, которая позволяет работать с объектами. Значит, база Winner, они предоставляют доступ к разделам по отдельности взятым объектам, которые один выставляет платно для продажных. RealPy – фактически скопированная система базы Winner. Идеальный вариант зарабатывает на программное обеспечение на лицензии. Конкретные преимущества. Обмен информацией между компаниями. То есть компания ведет вас в данное и видит, соответственно, что есть у партнеров. Партнеры видят, что есть у вас. И второе конкретное преимущество — это доступ вне офиса. Где бы ни клиент ни находился, дома, на работе, в офисе, в пути, он имеет доступ в любое время ответить клиенту на его запрос. Если на следующий день, если э, агент отсутствует запрос, ему необходим доступ к э, 20 данных. данных. Если это выходные, то фактически два дня э, клиент будет ждать ответа от агента. Э, Бизнес-модель, значит, э, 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 минимальный функционал идет бесплатно, э, дополнительные возможности будут ну, оплачиваться. основное. Дальше. В планах позиционирования в каталоге, реклама, фьючерсные контракты. Очень интересно, когда это в аренды, когда клиент уже намеревается съезжать. Чтобы не потерять, чтобы объект не проставил, можно заключать контракт. Уже соответствующе зная, когда данные будут освобождаться объект, можно будет заключать в контракт на, на аренду. Ну и партнерское вознаграждение фактически в кредитные учреждения, которые кредитуют и страховые компании за привлеченных кредитных клиентов всегда дают процент. На от 1% от суммы кредитования и в размере 10% от страховых выплат. Не а страхов, страхов, страхов. Команда, команда составлена, проект рабочий. Работает, зарабатывать, есть клиенты, развиваемся. В принципе, сейчас работаем над системой под Android, чтобы можно было уже с мобильной версией. Вот, все, Окей, я был. Питание Джори, кого я? в принципе за месяц, за три месяца, 30% в месяц прирост. То есть даже без активной какой-либо рекламы просто было рассказано трём-четырём э, э, директорам из агентств, из компаний. Э, они, э, вот один, один привел троих, три компании. Э, в каждой компании 15-20 агентов как бы даже безусловно. Они что-то получали? А, не нет, просто... даже, даже никаких не возможностей, если это был, не будет вопросов. Суть такая, что им интересно, директора компании интересно в том, что э, его сотрудник не теряет клиента. То есть фактически, если сотрудники имеют доступ к базе данных, не ходят э, с распечаткой и не начинают открывать клиенте, говорит, искать, перебирать все возможные варианты. Э, соответственно, в реальном времени предложил вариант, он фактически продал нет. То есть это ускоряет на очень много. Какая клиентская база? Значит, клиентская база около 200 зарегистрированных, около 20 оплачиваемых. А вы есть у вас конкуренты? Конкуренты. Э, значит... Э, Конкуренты, значит, базовины, я говорю. В России есть базовины, они зарабатывают, они доставляют на платной основе агентов доступ к общей базе данных. То есть фактически вести собственную базу данных он не может. Он только может заплатить деньги и попасть к тем объявлениям, которые проплощенные там. То есть, если, например, в базе данных агентов 50 объектов то из 50 это будет 3-5 максимум, потому что они являются платными. Фактически до 10% платить платят. А на какие дизайны говорите? Украина, Россия, Европа? Э, Европа. Э, украина, Россия, Европа. Э, есть э, что-то... Сейчас мы начали с локального с Хмельницкого, сейчас идем, выходим на Украину и Россию. Фактически предложили были по с этим группам разбросанная информация. В России уже начали регистрации, начались регистрации из России, но мы не можем им еще предоставить полный доступ. Не, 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 столько создавалось. с с Украины, с Киева, с Днепропетровска, с Крыма, Тулы, Россия. Окей, окей, дякую, час, час. Sí, bueno, Entonces, pues ya vamos.